Отменены троллейбусы по маршруту номер 8, который в пиковом режиме работает. Это аэропорт Химгородок и некоторые маршруты по пятому седьмому маршруту. Десять человек на больничном, плюс люди, которые в выходные, их мы не можем приобщать к работе. Тем более смены сейчас длинные, люди устают, и им надо отдохнуть. На траву считаете? Да. А як вы ходят? Плохо ходят. Особенно после 9 часов, вот как начинается, полдесятого. И один за одним в депо, в депо, в депо, в депо, целый час идут в депо, а тогда вообще ходят один в час где-то. Я не знаю, где они там стоят, то ли на конечных, то ли в депо, то ли что-то знаешь. Где. Долго. Долго.